Я його
transmit toate cerințele dumneavoastră pe care le-ați formulat foarte bine aici, în urma manifestării care ați avut-o sâmbătă. Da, da. Și am spus și domnul Coroceanu și doamnei Maia Lăguta, dacă mai sunt încă adiționale cerințe la cei ce este acum, noi suntem gata să completăm documentul ăsta în permanență. Și nu știu dacă săptămâna asta, dar la începutul săptămânii viitoare, deci o secundă, la începutul săptămânii viitoare, noi facem un grup din partea ministerilor care sunt responsabili de toate subiectele date și împreună cu dumneavoastră, ca să fiți la curent cu toți pașii care au loc, dar desemnați 2, 3, 4, 5 persoane care să vă reprezinte și mergem punct după punct, fiindcă astea deja s-au dus la ministerie, mergem punct după punct ca să vedem care e soluția la fiecare punct. Și ce trebuie să întreprindă și guvernul, și parlamentul, și diferite instituții. Deci, asta este ceea ce noi vă putem propune acum, ca să putem să lucrăm cu dumneavoastră pe puncte. Nu să discutăm doar, da? Dar să ne apucăm de lucru. Pe punctele pe care noastră le menționați. Eu cred că de așa de discutat și de rezolvat întrebarea trebuie, dar eu cred că asta trebuie să fie până sâmbătă. Deci nu trebuie de aruncat pe săptămâna viitoare, trebuie până sâmbătă. Митинг, пожалуйста, передайте премьер-министру. Митинг 12 ноября принял резолюцию. В резолюции четко указано три организации. Первая организация – это организация по защите прав потребителей. Вот здесь три печати есть. Вторая организация – это независимые профсоюзы социальная защита и социал-демократическая партия. Уполномочены. Майя вместе с нами тоже. Уполномоченный провести... На митинге у Салгардари находитесь. У вас, да. Да, вот так. Значит, Майя тоже будет включена. Свои, да. Включена. Ой, спасибо. Майя, ну подожди, ну давай. Майя, я тебя прошу. Майя, я тебя прошу, давай без концерта. Не надо пропаганду вашу. 13-го не буду. Вот так. Мы договорились. Люди не будут выходить. Хорошо. Мы договорились. По существу. Мы договорились, что никаких политических лозунгов мы не предъявляем. Скажите правительству до субботы ультиматум. В субботу в 11 часов мы докладываем митингу о том, какие меры правительство по резолюции прошлого митинга приняло. И там на митинге, в зависимости от реакции парламента и правительства, мы примем решение, как быть дальше. Но или этот митинг превратится в результативные отношения граждан, правительства и парламента, или граждане на митинге примут свое отношение по отношению к власти в Республике Молдова. Поэтому, пожалуйста, передайте премьер-министру. Значит, и так ситуация политическая очень сложная. Вчера не выдвинули кандидата на пост президента. Страсти накаляются. Нас интересуют чисто экономические и социальные требования. Поэтому, чтобы не накалять ситуации в обществе, в субботу должны мы доложить о конкретных планах действий правительства и граждан по резолюции митинга. Puteți să notați încă un punct care lipsește acolo? Majorarea pensiilor și salariul minim de două ori. De două ori majorarea pensiilor și salariul minim. De ajuns ca poporul să vă ceară câte un bănuț. E de ajuns. Deoarece nu avem cu ce să achităm facturile. Da, și până sâmbătă să-i dați răspuns. Da. Vedeți, lumea nu are ce mânca, i-a auzit sau nu? Noi vă așteptăm până sâmbătă. Domnul Luțenco, vineri la dumneavoastră, facem legătură? Da. Cu răspuns ca sâmbătă? Telefonul e același? Noi discutați, lucrați, nu de discutat, ca vineri deja să fie un rezultat. Ați fost obligați ca să nu ieșim noi la meeting. Primiți salarii, ați fost obligați să îndepliniți normele constituționale, să îmbunătățiți viața oamenilor. Stimați protestatari, ascultați, vă rog, atenți, nu spuneți că nu ați auzit.
Уважаемые протестующие, слушайте внимательно, не говорите, потому что вы не слышали. Вы не думаете, что вы уйдете отсюда, и они решат. Не решат! Не решат! Только если мы умножим наши силы! Только тогда! В пятницу примерно мы будем знать, какой результат! И в субботу в 11 часов еще больше собираемся здесь! Но в четверг срочно нужно решить проблему с этой водой! С этим незаконным решением, которым они заставляют эти утечки, да еще по новой заставляют нас счетчики покупать! Неслыханная наглость! В то время, когда АПК-канал обязан! Муниципальный совет, послушайте, в четверг в 10 утра к примарии, муниципальному совету принадлежат, слушайте внимательно, у вас этих знаний нет. Почему происходит, почему такие решения принимают? Муниципальному совету принадлежат 100% акций водоканала. Финоза приходит, за свой счет устанавливает счетчики. Также обязаны все поставщики. Но видите, как примария этот АПК-канал. Смотрите, вы считаете свои карманы, то вы всегда будете здесь, чтобы мы добились с вами результатов. Напоминаю еще раз. Четверг в 10 утра. Здесь оружиями, вы знаете, какое у нас оружие? Жидкие бутылки с водой, кастрюли, гремучие, не знаю что. То есть под названием «Голос народа». Всем в 10 утра примария. В четверг. А потом уже в четверг, скажем, в субботу вы уже знаете, что в 11 часов в субботу здесь встречаемся. А нам надо добиться результата. Все невозможно уже. Больше невозможно. Позорьте тех, кто сидит и на наших плечах хочет получить результаты. Позорьте. Взывайте к их совести. Потому что чем больше нас будет, тем быстрее мы добьемся результатов.